창세기 39장 39 глава Бытия. 1절부터 3절까지 같이 합독합시다. 1 по 3 стихи все вместе почитаем. 합독합니다. Все вместе, 42 страница. Нашли все, да? 요셉이 이끌려 애굽에 내려가매 바로의 신하 12대장 애굽 사람 보디발이 그를 그리로 데려간 이스마엘 사람의 손에서 그를 산다. 여호와께서 의적과 함께 하심으로 그가 형통한 자가 되어 주인 애굽 사람의 집에 있으니 그의 주인이 여호와께서 그와 함께 하심을 보며 또 여호와께서 그의 범사에 형통케 하심을 보았더라. 사도행전 2장 42절입니다. Деяния 2 глава 42 стих. Деяния 2 глава 42 стих. 사도행전 2장 42절 2 глава 42 стих вместе почитаем. Страница 132. 다 같이 합독합니다. 저희가 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 힘을 떼며 기도하기를 힘쓰리라. 아멘. 시간 간단하게 세 가지를 말씀드리겠습니다. Я сегодня коротко сейчас скажу о 3 вещах. 우리 청년의 교회 생활입니다. Верующая жизнь молодежи в церкви. 청년의 사회생활이에요. Жизнь молодежи в обществе. 그리고 사명과 적용입니다. И призвание, и применение. 어떻게 하면 여러분이 교회 생활을 잘 할 것인가? Каким же образом нам вести хорошо верующую жизнь? 여러분이 이제 교회 생활에 성공하지 못하면 이제 사회 생활도 제대로 할 수가 없습니다. Если вы не будете иметь успех в жизни в церкви, то вы не сможете также быть успешными. 교회 생활을 제대로 하지 못하면 가정 생활도 제대로 못 Если 하죠. вы не будете как нужно вести верующую жизнь в церкви, то и семейная жизнь не будет получаться. 교회 생활이 안 된다는 얘기는 예배가 안 된다는 얘기거든요. Не получается жизнь в церкви, это означает не получается богослужение. 은혜를 받지 못한다는 얘기거든요. Это означает, что вы не получаете благодати. 왜냐면 많은 청년들이 교회 왔다가 사실 교회를 떠나거든요. Почему многие молодые люди приходят в церковь, а потом уходят из церкви? 사실상 지금 유럽 교회는 청년들이 교회를 떠납니다. В европейских церквах сейчас молодежь уходит из церкви. 이제 교회에 청년이 거의 없습니다. В церквах почти что нет молодежи. 이 교회에 노인만 몇 명 앉았다 그래요. В церквах говорят, сидят одни бабушки, старики. 우리 한국에는 지금 많은 청년들이 물론 교회에 있습니다만은 이제 교회에서 뭐가 안 되느냐면은 예배가 안 돼요. Вот в Южной Корее, конечно, в церквах много молодежи, но что не получается у молодежи? Богослужение не получается. 은혜를 못 받는단 Не 말이에요. получает благодати. 이게 사회 가가지고 이 사회에 적응이 안 돼요. И поэтому вот идут, когда на место действия в общество, они не могут значит, приспособиться к 이 가정 생활도 안 되지요. и не получается семейная жизнь. 여러분이 교회 생활에 이제 승리하기 위해서는 여러분이 성공적 규모를 빨리 갖추셔야 돼요. Для того, чтобы вам быть успешными значит, в верующей жизни и в обществе, вам нужно иметь обязательно библейский масштаб. 이 성공적인 규모라고 하는 말은 여러분 이제 생각입니다. 생각. Извините, это масштаб успеха, это ваши мысли. масштаб успеха. 이제 어떤 생각을 가져야 되냐면은 훌륭한 생각을 가지셔야 됩니다. Какие вы должны иметь мысли, выдающиеся мысли? 빌립보서 4장 7절에 보면 너희 마음과 생각을 지키시라고 그랬습니다. Филиппийцам 4:7 написано, что Бог будет охранять наши мысли и сердца. 훌륭한 생각이라고 하는 것은 사실적인 생각을 가지셔야 됩니다. Что такое выдающиеся мысли? Это реальные мысли. 사실적인 생각이 뭐냐? Что такое реальные мысли? 문제를 보는 눈입니다. Это когда мы имеем глаза, умеющие видеть проблему. 문제를 보는 눈. Глаза, умеющие видеть проблему. 이제 모든 문제를 이제 제대로 보면 모든 문제는 기회가 되지요. Если на все проблемы мы как нужно будем смотреть, то все проблемы становятся для нас 여러분 возможными. 모든 문제 속에는 답이 있습니다. Во всех проблемах есть ответ. 그런데 여러분 문제만 오면 막 당황하거든요. Но мы, бывает, теряемся, когда приходят к нам проблемы. 문제만 오면 불신앙에 빠지거든요. Бывает, когда приходят проблемы, мы просто впадаем в неверие. 여러분 이스라엘 민족이 출애굽해가지고 가나안 땅에 가는 동안
그들에게 많은 위기가 왔지요. Ведь и израильтяне вышли, когда из Египта и пошли в хананскую землю. Много было различных 여러분 событий. 홍해야말로 위기 중에 위기 아닙니까? Ну вот, допустим, море, когда предстало, это, значит, кризис кризисов. 여러분 위기 가운데 모든 이스라엘 백성들은 막 불신앙하고 막 모세를 원망하지요. И вот в этих кризисах израильтяне, многие израильтяне, они просто возмущались, роптали на Моисея. 그러나 모세는 그 위기 문제 속에 답을 찾은 것입니다. Но Моисей, он в этих вот кризисах, в этих проблемах, он нашел ответ. 그 문제를 기회로 삼은 것입니다. И он эти проблемы он сделал возможностью, шансом для себя. 그래서 모세는 너희는 가만히 서서 여호와께서 오늘날 행하시는 구원을 보라 그랬습니다. Моисей сказал, стойте и смотрите, как Господь будет вас спасать. 우리에게는 문제가 있습니다. У нас есть проблемы. 가정의 문제도 있습니다. Могут быть семейные проблемы. 여러분 이 국가적인 문제도 있을 것입니다. Есть, может быть, государственные проблемы. 여러분은 이 모든 문제를 기회로 삼아야 돼요. И вы все эти проблемы должны сделать шансом, возможностью. 응답의 기회입니다. Это возможность получения ответа. 여러분 하나님의 능력을 체험할 수 있는 기회예요. Это возможность, чтобы испытать силу Божию. 두 번째로 여러분이 현장 보는 눈이 열려야 됩니다. Второе, у вас должны быть открыты глаза, уметь смотреть на места действия. 현장 보는 눈이 얼마나 중요한지 모릅니다. Очень важно глаза уметь видеть места действия. 아까도 말씀드린 대로 마태복음 9장 35절부터 38절에는 예수님이 이제 제자들에게 현장 보는 눈을 열어주셨습니다. Я, как тоже говорил, от Матфея 9 главе, 35 по 38 стихи, Иисус открыл ученикам глаза, умеющие смотреть на места действия. 여러분이 현장을 가만히 보면요, 현장은요, 대단합니다. Если вы внимательно посмотрите на места действия, то эти места действия, они великие просто. 세상을 보면요, 엄청납니다. Мир, если посмотрим, он такой великий мир. 여러분 이 사할이라고 하는 이 지역이야 뭐 크지는 않지요. Конечно, Сахалин это небольшой такой район. 그러나 우리가 육신의 눈을 가지고 세상을 보면 세상은 크잖아요. Но если мы плотским глазом будем смотреть на этот мир большой, великий. 세상은 대단하잖아요. Этот мир такой огромный. 여러분 과학의 힘도 대단하잖아요. Вот и сила науки тоже велика. 근데 하나님은 안 보이잖아요. Но Бог-то не видим. 교회는 초라하잖아요. А церковь она такая, значит, такая невидная. 이 세상 건물은 큰데 교회는 적단 말이에요. Вот, допустим, мирские здания, они такие большие, а церкви маленькие. 근데 육신의 눈으로 보면 세상은 크고 교회는 적고. Если посмотреть плотскими глазами, то этот мир большой, а церковь маленькая. 세상은 크고 나는 적고. Мир большой, а я маленький. 세상은 힘 있어 보이고 나는 힘이 없어. Мир этот очень сильный, а я бессильный. 육의 눈을 가지고 본 거예요. Когда мы смотрим плотскими глазами. 그러나 여러분이 영의 눈을 가지고 세상을 보면 세상이 아무리 커도 세상에는 아무 힘이 없어요. Если вы будете смотреть духовными глазами, то как бы велик этот мир не был, этот мир не имеет силы. 세상엔 답이 없습니다. В этом мире нет ответа. 여러분 세상이 껍데기뿐이에요. Этот мир это просто оболочка этого мира. 세상엔 다 있지만 복음만 없습니다. В мире все есть, нет только благой вести. 그래서 망하는 거예요. Поэтому они приходят к краху. 여러분은 현장 살릴 사람들입니다. Вы те люди, которые будете оживлять места действия. 여러분은 현장 살릴 사람으로 하나님 부르셨어요. Бог вас призвал, чтобы вы стали такими людьми, которые оживляют места действия. 세 번째로는 하나님의 계획을 보는 것입니다. В-третьих, нам нужно уметь видеть Божий план. 모든 문제와 사건 속에 하나님의 계획을 보는 눈이 열려야 됩니다. У нас должны открыться глаза, уметь видеть Божий план во всех происшествиях и во всех проблемах. 여러분의 모든 문제 속에 하나님의 숨은 계획이 있어요. Вот во всех значит, проблемах есть сокрытый Божий план. 이걸 여러분이 바로 깨달으셔야 되겠죠. И вы должны правильно понять это. 두 번째로는 인간관계입니다. Во-вторых, это человеческие отношения. 인간관계가 아주 중요하지요. Очень важны человеческие отношения. 인간관계 속에서 어떻든 여러분 사람을 살리는 자가 되야 됩니다. Вы в человеческих отношениях должны каким бы то образом ни было стать людьми, которые оживляют других людей. 성공하는 사람은 훌륭한 사람을 사귀는 것이 아니고 사람을 사귀는 자예요. Выдающий человек не тот, который значит, общается с хорошими людьми, с выдающимися людьми, а тот, который оживляет других людей. 여러분 불신자도요 훌륭한 생각을 가지고 있는 사람들이 성공합니다. И неверующие, если они имеют выдающиеся мысли, они имеют успех. 여러분 성경에 나오는 7명의 그 렘넌트들의 특징을 보면요 다 훌륭한 생각을 가졌어요. Если посмотреть на 7 ремнантов, о которых описано в Библии, их особенностью является то, что они имели выдающиеся мысли. 여러분 요셉은 비록 노예로 팔려갔습니다만은 이제 요셉은 나는 망한 사람이라고 생각한 적이 않습니다. Иосиф был продан в рабство, но Иосиф не имел таких мыслей, что я человек, который пришел к краху.
여러분 요셉은 비록 노예로 팔려갔습니다만은 그 생각이 얼마나 훌륭합니까? Иосиф был вот продан в рабство, но он, насколько имел он выдающиеся мысли. 형들이 나를 판 것이 아니고 하나님이 보냈다는 거예요. Он сказал, что не вы, братья, меня продали, а меня Бог послал. 하나님이 나를 노예로 보냈다는 거예요. Бог меня послал в рабство. 하나님이 나를 감옥으로 보냈다는 Бог 거예요. меня послал в темницу. 하나님이 나를 애굽으로 보냈다는 거예요. Бог меня послал в Египет. 이유가 뭡니까? В чем причина? 생명을 보존하려고, Для того, чтобы сохранить жизнь. 세계 복음하려고, Ради всемирной 당신의 евангелизации. 계획을 이루려고. Для того, чтобы план Божий совершить. 여러분 요셉은 훌륭한 생각을 가졌을 뿐만 아니고 이제 모든 문제 속에 하나님의 계획을 바라본 것입니다. Иосиф не только имел выдающийся мысль, но он во всех проблемах умел видеть Божий план. 여러분 인간관계가 얼마나 중요한지 모릅니다. Вы не знаете, насколько важны человеческие отношения. 여러분 인간관계 속에서 어떻든지 여러분 사람을 살려야 됩니다. Вот в человеческих отношениях, как бы то ни было, вы должны оживлять других людей. 여러분을 만나는 사람들이 다 살아야 돼요. Люди, которые с вами сейчас, должны оживать. 어떻게 살리느냐? Каким образом можно оживить? 여러분 유일한 답을 가지고 있기 때문에 그들에게 유일한 답을 주면요 여러분 만나는 사람 다 삽니다. Так как вы имеете единственный ответ, если вы дадите встречающим людям единственный ответ, то все встречающиеся с вами люди оживут. 이게 하나님의 뜻입니다. Это Божья воля. 세 번째로는요 습관입니다. Третье – это привычки. 어떤 습관을 가져야 되느냐? Какие вы должны иметь привычки? 여러분 성공하는 사람은요 성공할 수 있는 습관을 가지고 있습니다. Успешные люди имеют привычки, которые приводят к успеху. 여러분 예배도 습관이에요. И богослужение – это тоже привычка. 기도도 И 습관입니다. молитва – это тоже привычка. 그러나 여러분 다 그냥 먹고 노는 것 이게 습관화되면 안 되거든요. То есть вам нельзя так, чтобы ваша привычка стала, чтобы вы поели и погулять любили. 어떤 사람은 자꾸만 그 이상한 그런 습관을 가지고 뭐 인터넷 채팅에 빠지는 사람이 있습니다. Есть люди, которые имеют такие странные привычки, как только, значит, поедят, так садятся и, значит, там различные, там с кем-то общаются. 어렸을 때의 습관이요 그냥 끝나는 게 아니라 평생 갑니다. Но вот эти привычки, которые в детстве обретаются, они не просто так заканчиваются, они всю жизнь, на всю жизнь остаются. 여러분 청년 때 막 낭비하는 습관을 가지면 그게 평생 간다니까. Вот если вы в молодости научитесь просто впустую тратить время, это станет привычкой на всю жизнь. 여러분 성공한 7명의 렘넌트들을 보세요. Посмотрите на 7 успешных ремнантов. 여러분 다윗을 보세요. Посмотрите на Давида. 요셉을 보세요. Посмотрите на Иосифа. 이미 어렸을 때 하나님과 늘 교제하는 거 습관이 된 거예요. Ведь у них стала привычка еще с детства постоянно иметь общение с Богом. 찬양이 습관이 됐다. Восхваление стало привычкой. 기도가 습관이 된 거예요. Молитва стала привычкой. 그러니 이제 성공할 수밖에 없죠. Конечно, они не могли не быть успешными. 그러면 여러분 이제 교회에서 할 것 세 가지입니다. И 3 вещи, которые вы должны делать в церкви. 교회에서는 여러분이 세 가지를 잘 하셔야 됩니다. Вы 3 вещи должны хорошо делать в церкви. 여러분이 교회에서요 말씀 공부를 하지 말아야 됩니다. Вы в церкви не должны изучать Слово Божие. 성경 공부하면 안 됩니다. Вам не нужно изучать Библию. 여러분이요 이 성경 속에 복음을 찾아내야 돼요. Вы должны в этой Библии найти благую весть. 여러분이 성경 안에서 복음의 비밀을 계속 찾아내야 됩니다. Вам нужно постоянно в Библии находить тайну благой вести. 이 오늘날 이제 신학은요 많이 발전했어요. И вот сегодня богословие очень сильно развилось. 우리 한국에도 성경 공부하는 시스템이 많습니다. И в Южной Корее очень много систем, которые изучают Библию. 우리 한국의 유명한 베델 성서라고 하는 게 있습니다. Вот в Южной Корее есть такой, значит, преподаватель, который очень знаменит. 크로스웨이라고 하는 그런 성경 공부도 있습니다. И вот есть изучение Библии имени Кросби. 뭐 텐스텝이라고 하는 교재도 있습니다. Ну, различные там еще. 그러니까 훌륭한 성경 교재입니다. Очень такое хорошее, значит, метод изучения Библии. 그런데 사람들은요 성경을 지식으로만 많이 배우지요. Но люди учатся Библии как знанием. 그 성경을 많이 배워서 많이 알고 있습니다만은 가장 중요한 핵심을 모르고 있어요. Много мы научились, много знаем Библии, но не знают самого важного, который является ядром. 성경의 핵심은요 복음입니다. Ядром Библии является благая весть. 여러분 하나님이 우리에게 성경 주신 목적이 뭐예요? В чем цель, для чего Бог нам дал Библию? 여러분 멸망받지 말고 복음 받아서 구원받으라는 거예요. Чтобы мы не пришли к погибели, но чтобы мы, приняв благую весть, получили спасение. 성경 66권의 핵은 복음입니다. Ядром 66 книг Библии является благая весть. 여러분이요 자꾸만 성경 공부에 빠지면 안 됩니다. И вы не должны впадать просто в изучение Библии. 여러분 말씀 안에서 복음의 비밀을 계속 찾아내야 돼요. Вы должны в слове постоянно выявлять тайну благой вести. 여러분 성경 어떤 성경을 보든지
그 성경 속에서 복음의 비밀을 찾아내야 됩니다. Какая бы Библия ни была, вы в этой Библии должны выявить тайну благой вести. 그러면 성경 공부를 많이 해도 이게 머리만 커지지 않습니다. Тогда, сколько бы вы ни изучали Библию, тогда у вас не будет просто одна голова расти. 어떤 사람은 나는 성경은 뭐 몇 번 봤다고 하는 사람이 있습니다. Есть люди, которые говорят, я уже несколько раз прочитал Библию. 어떤 사람은 신학한 사람도 있습니다. А есть люди, которые закончили семинарий. 제가 이제 하고 있는 그 다락방에는 성경을 하여간 뭐 여러 번 본 사람이 있습니다. Вот на горнице, которые я веду, есть такие люди, которые много раз уже прочитали Библию. 신학도 했어요. Они даже закончили семинарий. 이 사람들 막 기운동도 했습니다. И вот они проводили движения какие-то там. 근데 성경 그렇게 많이 한 사람이 영적인 문제가 온 거예요. Вот человеку, который много знает Библии, пришла духовная проблема. 그야말로 다 망했어요. И к совершенному краху пришел. 왜 망합니까? Почему? 여러분 예수 믿었는데 왜 망합니까? Поверил в Иисуса, но почему к краху пришел? 성경을 그렇게 많이 아는 그런 박사가 되는데 왜 망합니까? Ну стал чуть ли не доктором, который знает много Библии, но почему же он пришел к краху? 이 성경 속에는 가장 중요한 핵심 복음을 놓으신 거예요. Потому что упустил самое важное в Библии, благую весть. 그래서 여러분 이제 성경 공부하지 마시고 성경 속에서 복음을 찾아내셔야 됩니다. Поэтому вы не должны просто изучать Библию, вы должны в Библии выявлять благую весть. 우리는 자꾸만 기도하려고 그러죠. Нам постоянно хочется молиться. 기도 많이 하면 되는 줄 알죠. Кажется, что если мы будем много молиться, то будет получаться. 물론 기도해야 되겠습니다만은 기도 많이 하는 게 중요한 게 아니고 Конечно, молиться надо, но важно немного молиться. 여러분 신분 권세를 누리는 겁니다. Важно пожинать статус и власть. 여러분 신분 권세를 계속 누리는 게 기도예요. Молитва — это когда мы постоянно пожинаем статус и власть свою. 전도하려고 하지 말고 전도의 스케줄을 가지셔야 됩니다. Не нужно пытаться проповедовать, нужно иметь план проповедования. 이게 전도의 스케줄을 가진다는 말이 무슨 말이냐? Что означает я имею план проповедования? 여러분의 모든 삶을 전도의 스케줄 속으로 Всю вашу жизнь нужно ввести в план проповедования. 만나는 모든 사람을 그저 전도하는 그런 이제 만남으로 Всех людей, вот, со всеми встречающимися людьми нужно запланировать проповедовать. 여러분 언제든지 여러분이 어떤 사람을 만나든지 그 사람에게 이제 복음을 전할 수 있는 준비를 하세요. Вы всегда готовы, когда бы это ни было, с каким человеком вы не встретитесь, чтобы вы были готовы к тому, чтобы проповедовать этому человеку. 여러분 이제 메시지를 가지고 줄 수도 있습니다. Можно просто послания какие-то дать. 만나는 사람에게 테이프를 전달해 줄 수도 있어요. Можно просто какую-то кассету дать встречающимся. 아무렇게나 주지 말고 꼭 필요한 사람에게 주세요. Не просто так вот раздавать, а тому человеку, которому обязательно это нужно. 그 여러분이 이제 전도에 마음을 두고 있다는 얘기거든요. Это означает, что ваше сердце направлено на проповедование. 여러분이 마음을 어디에 두느냐에 따라서 여러분의 모든 것이 이렇게 조정이 되잖아요. Ведь в зависимости от того, где ваше сердце, это будет все определять вашу жизнь. 이때부터 몇 가지 이제 응답이 옵니다. И с этого момента придет несколько ответов. 이게 되어지면서 이제 몇 가지 응답이 오죠. Вот это будет получаться, и придет несколько ответов. 실제적으로 하나님의 은혜가 이제 보입니다. Реально будет видна Божья благодать. 이제 능력이 무엇인지를 알게 되죠. Тогда мы поймем, что такое Божья сила. 능력을 이제 체험하게 되죠. Тогда вы испытаете, что такое сила. 능력이 나타나죠. Тогда сила Божья будет проявляться. 이때부터 유일성의 응답이 옵니다. С этого момента придет единственный ответ. 다른 사람이 받지 못하는 그런 응답을 받아요. То есть мы получим ответ, который другие люди не смогут получить. 그게 바로 사도행전 2장 1절부터 47절의 응답이에요. Это ответ Деяния 2 главы с 1 по 47 стихи. 여러분 마가 다락방에 성령이 임하셨거든요. Ведь на горницу Марка зашел Дух Святой. 성령이 임하니까 막 권능이 임하고 전도문, 제자문, 말씀 성취 현장이 변화됐단 И 말이에요. как только произошло преисполнение Святого Духа, значит, сила Божья снизошла, открылись двери благовествования, значит, Слово Божье совершенствовало, многие ученики стали, места и действия стали изменяться. 사도행전 11장 19절부터 30절 안디옥 교회 응답이 옵니다. Придет ответ, Деяния 11 глава 19 по 30 стихи, ответ Антиохийской церкви. 로마서 16장 세계를 정복하는 응답이 와요. Придет ответ завоевания всего мира к Римлянам 16 главы. 이것은 하나님이 이제 계획하시고 하시는 일입니다. Вот это то, что Бог запланировал и совершает. 결론입니다. Заключение. 거의 대부분의 사람들이 흔들립니다. В основном люди колеблются. 대부분 사람들이 이제 방황하죠. В основном люди блуждают, 교회 다니면서도 ходя в церкви.
많은 청년들이 막 흔들리고 방황하고 응답이 없습니다. Много молодых людей, они просто шатаются, колеблются и блуждают, и нет уверенности у них. 거의 대부분의 사람들이 이 기본을 갖추지 못하고 있습니다. В основном люди не имеют основы. 가장 중요한 기초가 안 되면 다 안 되는 거죠. Если самая важная основа, то есть фундамента не будет, то ничего не будет. 거의 대부분의 사람들이 응답도 못 받고 능력도 체험하지 못하고 봉사 위주로 빠집니다. В основном люди не получают ответов, значит, не испытали силы Божьей и пытаются служить. 그리고 어느 날 한계가 오는 거예요. И тогда в какой-то день наступает предел. 여러분 한계가 오면 넘어질 수밖에 없죠. Ведь если придет предел, то человек падает. 여러분 이제 교회 생활에 꼭 성공하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обязательно имели успех в жизни в церкви. 두 번째로는요 사회생활입니다. Второе – это жизнь в обществе. 어떻게 하면 여러분의 사회생활 가운데 성공할 수 있을까? Каким образом вы можете быть успешным в жизни в обществе? 여러분은 사회생활에 꼭 성공하셔야 됩니다. Вам нужно обязательно быть успешными в жизни в обществе. 어떻게 하면 성공할 수 있느냐? Каким образом вы можете быть успешным? 성령의 인도를 받으셔야 됩니다. Вам нужно получать водительство Духа Святого. 성령의 인도. Водительство Духа Святого. 성령의 인도 받으면 반드시 성공하게 돼 있어요. Если вы получите водительство Духа Святого, то обязательно будете успешны. 왜 여러분이 성령의 ин도를 받아야 되느냐면은 고린도전서 3장 16절 말씀대로 여러분은 성전입니다. Почему вам нужно получать водительство Духа Святого? Потому что 1 Коринфянам 3:16 говорит о том, что вы стали 제가 이제 храмом Божьим. 많은 교인들을 보면서 뭘 느끼느냐면 성령의 인도를 안 받아요. И вот я смотрю на верующих, и что я чувствую, что они не получают водительство Духа Святого. 내 멋대로 살아요. Живут по своей воле. 내 고집대로 살아요. Живут по своим, значит, по своему упрямству. 여러분 불신자는 내 멋대로 살아도 돼요. Неверующие могут жить, как они хотят. 불신자 아무렇게나 살아도 돼요. Неверующие могут жить, как они думают. 그러나 여러분은 성전이기 때문에 여러분 뜻대로 살면 안 됩니다. Но вы являетесь храмом уже, и поэтому вы не должны жить уже по своей воле. 반드시 여러분은 성령의 인도를 받아야 돼요. Вам нужно обязательно получать водительство Духа Святого. 예배소서 4장 30절에 보면요 이런 말씀이 있습니다. К Ефесянам 4:30 сказано. 성령을 근심시키지 말아라. Не оскорбляйте Духа Святого. 여러분 안에 계신 성령을 근심시키지 말라는 거예요. Вот не нужно оскорблять Духа Святого, который пребывает в нас. 데살로니가전서 5장 19절에 보면요 이런 말씀이 있습니다. 1 Фессалоникийцам 5 глава 19 стих. 성령을 소멸하지 말라. Не угашайте Духа Святого. 어떻게 할 때 성령이 소멸됩니까? Когда мы угашаем Духа Святого? 성령의 인도를 안 받기 때문에. Когда не получаем водительство Духа Святого. 보통 안 되고 있는 사람들은요 성령의 인도를 안 받아서 그래요. В основном люди, у которых не получается, они получают водительство Духа Святого. И поэтому 어떻게 하면 우리가 성령의 인도를 받을 как 것인가? нам получить водительство Духа Святого? 성령의 인도 받는 방법이 있습니다. Есть метод получения водительства Духом Святым. 여러분의 메시지를 잘 붙잡는 것입니다. Это когда вы хорошо не берете за послание. 메시지 흐름을 놓치면 안 돼요. Вам не нужно поэтому упускать течение послания. 여러분 강단 메시지 흐름을 잘 타셔야 됩니다. Вам нужно обязательно хорошо, значит, знать течение Слова Божьего с кафедры. 여러분 강단 메시지를 언약으로 붙잡고 계속 기도하셔야 돼요. Вам нужно держать за завет Слова Божьего с кафедры и постоянно молиться. 여러분 핵심 메시지를 잘 언약으로 붙잡고 그 메시지를 붙잡고 기도하셔야 돼요. Вам нужно держать за послание, основное послание, хексим, и за это послание держать, постоянно молиться. 메시지를 붙잡고 그리고 정시 기도를 하셔야 됩니다. Вам нужно держаться за послание и молиться молитвы в определенное время. 이건 여러분 반드시 하셔야 됩니다. Это вам обязательно нужно делать. 그리고 전도 스케줄을 가지셔야 됩니다. И вам нужно иметь план проповедования. 그래야 이제 하나님의 시간표 속에 들어오는 거예요. Тогда вы войдете в Божье расписание. 이 세 가지가 나와 하나님의 그 인도를 받으면 모든 거 다 되게 돼 И 있습니다. если я вот в этих трех вещах буду получать водительство Божие, то все будет получаться. 두 번째로 여러분은 비밀을 가져야 됩니다. Во-вторых, вы должны иметь тайну. 불신자가 알지 못하는 그런 비밀을 가져야 돼요. Вы должны иметь такую тайну, о которой не знают неверующие. 여러분이 불신자나 그저 똑같이 살아간다면 여러분 절대로 세상을 못 이겨요. Вы никогда не сможете победить этот мир, если вы будете жить точно так же, как неверующие. 예수 믿는 사람들은요 안 믿는 사람과 다른 뭐가 있어요? У верующих в Иисуса должно быть что-то другое, которое не имеет неверующие. 그게 이제 비밀이라니까. Это тайна. 고린도전서 4장 1절에 무슨 말씀이 있습니까? 1 Коринфянам 4 главе 1 стихе что написано? 너희는
비밀을 맡은 자라 그랬어요. Вы домостроители тайн Божьих. 사람이 마땅히 우리를 그리스도의 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 자로 여길지어다 그랬습니다. И сказано, что домостроители требуют, чтобы каждый должен разуметь вас как служители Христов и домостроители тайн Божьих. 여러분 성도는 하나님의 자녀입니다. Святые — это чадо Божье. 모든 만물을 창조하신 창조주 하나님이 우리 아버지요. Бог Отец, который сотворил всю эту вселенную, Он является нашим Отцом. 그분의 자녀입니다. Мы Его чадо. 이미 말씀드린 대로 여러분 안에는 성령이 계십니다. И как я перед этим говорил, в вас уже пребывает Дух Святой. 매일 듣는 얘기 같습니다만 이건 엄청난 겁니다. Кажется, вы ежедневно это слышите, но если вы это поймете, это великие слова. 여러분 불신자는요 그 소속이 막입니다. Неверующие принадлежат сатане. 운명에 묶인 거예요. И они находятся связаны с судьбой. 운명에 묶였기 때문에 그 사람들이 망하는 시간표 속에 있습니다. И так как они связаны с судьбой, то они находятся в Божьем расписании, они находятся в таком расписании, когда придут к краху. 근데 여러분 속에는 하나님이 여기 계신다니까. А в вас пребывает Божий Дух. 이게 비밀이라고 말이에요. Это тайна. 성령 받은 성전은요 반드시 성령의 인도를 받아야 돼요. Храм, в котором пребывает Дух Святой, обязательно должен получать водительство Духа Святого. 성령 받은 여러분은 성령 충만 받을 수 있는 특권이 있습니다. У вас есть особенное право, у вас, имеющих Духа Святого, чтобы вы могли получить преисполнение Духом Святым. 그 성령 충만 어떻게 받아요? Как нужно получить преисполнение Духом Святым? 여러분 낮잠 자는데 성령 받아요? Что, когда я сплю днем, что ли, получаю 놀다가 받아요? Что, когда просто гуляю, получаю преисполнение? 아닙니다. Нет. 기도할 때 성령 받아요. Мы Духа Святого получаем тогда, когда мы молимся. 여러분 찬양할 때 성령 받아요. 찬양할 때. Когда мы восхваляем, мы получаем преисполнение Духа Святого. 여러분 말씀 받을 때 성령 충만 받습니다. Преисполнение Духа Святого приходит тогда, когда мы принимаем Слово Божие. 만약에 성령 받은 여러분이 성령 인도 받지 못하고 성령 충만 못 받으면 불신자를 절대로 못 이기는 거예요. Если вы, имеющие Духа Святого, не будете получать водительство Духа Святого и преисполнение Духа Святого, вы никогда не сможете победить неверующих. 그러면 성경에 나오는 모든 7명의 렘넌트들이요 성령 인도를 받은 겁니다. А те 7 ремнантов, о которых говорится в Библии, они все получали водительство Духом Святым. 여러분 창세기 39장 3절에 이제 하나님이 요셉과 함께 하심으로 형통한 자가 된 거예요. Бытие 39 глава, 2 стих, там говорится о том, что Господь пребывал вместе с Иосифом, и он был успешен. 여러분 그게 바로 성령 충만입니다. Это и есть преисполнение Духом Святым. 이게 비밀이에요. Это тайна. 스가랴서 4장 6절입니다. Захария 4 глава, 6 стих. 사도행전 1장 8절입니다. Деяние 1 глава, 8 стих. 여러분 스가랴서 4장 6절에 어떤 말씀이 있습니까? Захария 4:6 что говорится? 이는 힘으로도 되지 않냐고 능으로도 되지 않냐고 오직 여호와의 신으로 가능하다 Не 그랬습니다. силой, не воинством, а Духом Божьим. 여러분 하나님의 힘, Божья сила, 하나님의 능력, Божья сила. 그 성령의 능력. Это сила Святого Духа. 여러분 7명의 렘넌트들은요 뭔가가 있었어요. Вот 7 ремнантов, они что-то имели такое. 여러분 하나님이 주시는 그 힘을 가지고 있었다니까. Они имели силу, которая пришла от Господа. 여러분 하나님의 힘을 누가 이겨요? Кто может победить Божью силу? 하나님의 능력을 누가 이겨요? Кто может победить Божью силу? 하나님의 능력을 마귀가 어떻게 이겨요? Как сатана может победить Божью силу? 여러분 초대교회는요 세상에 알지 못하고 있는 비밀을 가지고 있었단 말이에요. Первые церкви имели тайну, о которой не знал этот мир. 여러분 세상 사람들이 가지고 있는 그런 엄청난 건물을 가지고 있지 않았어요. Конечно, они не имели такие выдающие, большие здания, которые имели мирские люди. 근데 엄청난 지위를 가지고 있지 않습니다. Они не имели такое высокое положение. 그들은 돈도 없습니다. У них не было денег. 그야말로 갈릴리 사람들이요. Другими словами, они галилеяне. 그래서 헤롯 성전에 있는 사람들은 엄청난 건물을 가지고 있었어요. А те, которые пребывали в храме Ирода, они имели большое здание. 여러분 사내들은 공의회 회원들입니다. Это те, которые входили в число, значит, таких вот в число членов парламента. 제사장, 서기관, 바리새인들 다 모였습니다. Там были священники, значит, саддукеи и фарисеи. 그러나 그들은 종교인입니다, 종교인. Но они религиозные люди. 비밀이 없었어요. Они не имели тайны. 그러나 초대교회에 모인 사람들은요, 마가다락방에 모였습니다. А в первой церкви, в которой люди собрались, они собрались в границе Марка. 다 가난한 사람들이. Все были бедными. 갈릴리 사람들. Это были галилеяне. 근데 이 사람들은 비밀을 맡은 사람들. Но это люди, которым была доверена тайна Божья. 복음의 비밀.
Тайна благой вести. 성령 내주의 비밀, Это тайна то, что Дух Святой пребывал вместе с ними. 성령 인도의 비밀. Это тайна водительства Духом Святым. 오직 성령이 내게 임하시면 내가 권능받고 예루살렘, 유대, 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 증인들이라고 하시는 그 약속. Они имели такое обещание, вы примете силу, когда сойдет у вас Дух Святый, будете моими свидетелями сначала в Иерусалиме, потом по всей Иудее, Самарии, даже до края земли. 여러분 거기에 성령이 임하니까요. 그 힘은요. 그 누구도 못 막은 겁니다. И когда туда снизошел Дух Святой, тогда эту силу никто не смог остановить. 똑같아요 오늘도. И точно так же мы сегодня. 여러분 반석교회가 뭐 건물이 큽니까? Вот что у церкви Скала большое здание, 여기 뭐 대단한 사람들이 모였습니까? что здесь выдающиеся люди собрались. 그 세상이 알지 못하는 유일한 비밀을 가지고 있죠. Но вы имеете единственную тайну, которую не знает этот мир. 유일한 해답을 가지고 있죠. Вы же имеете единственный путь разрешения. 여러분 진짜 성령 충만을 위해서 기도한다면 하나님이 역사하십니다. Если вы действительно будете молиться о преисполнении Духа Святым, тогда Бог будет действовать. 여러분 하나님이 성령으로 역사하시면 그 힘은 대단합니다. И если Бог будет действовать Духом Святым, то эта сила, она великая. Аминь. 여러분이 이런 능력을 받아야 됩니다. Вот вам нужно получить вот такую силу. 성경에요 다니엘과 그 친구들입니다. В Библии говорится о Данииле и его друзьях. 이 사람들은요 성령 충만의 비밀을 가지고 있었습니다. Они имели тайну преисполнения Духом Святым. 로마서 16장의 일꾼들입니다. Работники Кремляна 16 главы. 이 사람도 다 성령 충만의 비밀을 가지고 있던 И 사람. они все тоже имели тайну преисполнения Духом Святым. 세 번째로 네. 영적인 축복입니다. Духовное благословение. 여러분이요 현장에서 여러분을 통해서 하나님의 능력이 나타나도록 하셔야 됩니다. Нужно, чтобы на местах здесь через вас проявлялась сила Божья. 여러분에게 주신 7가지의 축복이 현장에서 나타나야 됩니다. Нужно, чтобы все благословения, которые вам даны, чтобы они проявлялись на местах действия. 어떻게 하면 되느냐? Как это нужно сделать? 하나님의 자녀된 신분 권세를 조그만 기도로 누리면 됩니다. Если вы постоянно будете пожинать это в статусе власть в молитве. 그러면 우리의 이제 현장에서 하는 일입니다. И дела, которые мы должны совершать на местах действия. 우리의 직업입니다. Это наша работа. 우리가 하고 있는 모든 그런 이제 직장이나 어떤 사업에서의 일입니다. Это место действия, то есть место работы или там место бизнеса моего, чем мы занимаемся. 여러분 기본을 갖추셔야 됩니다. Вы должны подготовить основу. 기본을 갖춘다는 말은 조금만 잘하면 됩니다. Что означает подготовить основу? Это немножко улучшаться все время. 여러분이 하고 있는 일을 그저 잘 하셔야 됩니다. Вы должны хорошо делать то дело, которым вы занимаетесь. 불신자들보다 조금 더 잘 하셔야 됩니다. Вы должны чуть-чуть лучше делать, чем неверующие. 예수 믿는 사람들이 불신자보다 못하다는 얘기를 들으면 안 됩니다. Значит, верующие в Иисуса не должны такие слова слышать, что они хуже работают, чем неверующие. 어떤 일을 하든지 여러분이 맡고 있는 일을 제대로 하셔야 돼요. Чем бы вы ни занимались, то дело, которым вы занимаетесь, вы должны делать как следует. 합리성을 갖추셔야 됩니다. Вы должны готовить, значит, объективность. 불신자가 볼 때에 Рациональность, извините, рациональность. 저 사람 괜찮다고 하는 그런 얘기를 들으셔야 되잖아요. Вот, когда неверующие смотрят на вас, они должны такое говорить, вот этот человек ничего. 그러니까 불신자가 볼 때 여러분을 볼 때 저 사람 예수를 믿는데 뭔가 좀 모자라다. 그런 얘기를 들으면 안 된단 말입니다. А представь себе, вот они говорят, вот этот человек верит в Иисуса, но что-то он такой, немножко не хватает. 불신자가 볼 때도 저 사람 괜찮다는 그런 얘기를 들어야 돼요. То есть вы должны такое слышать, что когда неверующие на вас смотрят, о, этот человек ничего, вот, 여러분 그게 это нормально. 합리성입니다. Это рациональность. 주관성입니다. Вы должны иметь субъективность. 이게 무슨 말입니까? О чем это говорится? 여러분에게 창조적인 일들이 일어나야 돼요. У вас должно происходить действие сотворения. 여러분을 통해서 이제 뭔가가 이렇게 이제 막 드러나야 됩니다. Через вас что-то должно проявляться такое. 여러분이 성령의 인도를 받으면요, 성령 충만을 받으면 반드시 여러분에게 창조적인 일이 일어납니다. Если вы получите преисполнение Святым Духом и водите Дух Святой, то через вас обязательно будет происходить действие сотворения. 결론입니다. Заключение. 반드시 현장에는 대상자가 있습니다. Обязательно на местах действия есть объекты проповедования. 구원받을 대상자가 있습니다. Есть объекты, которые должны получить спасение. 하나님이 준비해 놓으셨어요. Бог приготовил их.
현장에는요 반드시 제자가 숨겨져 있습니다. На местах действия сокрыты ученики есть. 그 현장에 있다니까. На местах действия они есть. 여러분 현장에 제자가 없는데 어찌 예수님이 너희를 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 하셨겠어요? Если на местах действия нет учеников, как Иисус мог сказать, идите, значит, по всему миру и находите моих учеников. 여러분 하나님 나라의 비밀을 여러분이 깨달으셔야 됩니다. Вы должны понять тайну Царства Божьего. 여러분을 가는 데마다 여러분을 통해서 하나님의 나라가 확립돼야 됩니다. Куда бы вы ни пришли, там должно притворяться Царство Божие. 여러분 하나님 나라가 뭡니까? Что такое Царство Божие? 하나님의 통치가 이루어지는 것이 하나님 나라예요. Это то место, где совершается Божье управление. 여러분 하나님 나라의 반대가 뭡니까? А что противоположность является Царству Божьему? 마귀 나라예요. Это Царство Сатаны. 그러면 왜 가정이 자꾸만 분란이 일어나요? Почему в семье постоянно такие, значит, ссоры? 가정이 왜 파괴됩니까? Почему семьи разрушаются? 마귀가 주관해서 그래요. Потому что сатана управляет. 그럼 하나님이 주관하시면 거기가 천국이 되는 거예요. Тогда, если Бог будет управлять этой семьей, то эта семья станет Царством Божьим. 여러분은 하나님 나라의 주역입니다. Вы главные действующие лица Царства Божьего. 여러분이 가는 곳곳마다 흑암 저주의 세력이 무너지도록 На всяком месте, куда вы не придете, там силы тьмы и мрака, проклятия должны разрушаться. 여러분은요 이 땅 살릴 주역입니다. Вы главные действующие лица, чтобы оживить эту землю. 여러분은 교회 살릴 주역입니다. Вы те люди, которые должны оживить церковь. 하나님은 여러분을 세계 살릴 주역으로 부르셨어요. Бог вас призвал, чтобы вы стали главным действующим лицом в оживлении мира. Аминь. 여러분 사회생활에 꼭 승리하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обязательно имели успех в общественной жизни. 이제 세 번째 우리의 사명과 적용입니다. И третье, наше призвание и применение. 여러분 이제 일상생활에서 잘 적용을 하셔야 됩니다. Мы должны в обычной жизни хорошо уметь, значит, приспосабливаться. 우리가요 이제 교회에서 있는 시간은 짧습니다. Вот мы в церкви такое время нашли. 그러나 우리가 가정에서 혹은 직장에서 사는 생활이 많거든요. Но очень много времени проводим, значит, в семье, на работе и так далее. 여러분 교회에서 복음을 적용시키는 것도 중요합니다만은 일상생활에서 복음이 적용돼야 됩니다. Важно, конечно, когда вы применяете благую весть вот в церкви жизни, жизни в церкви, извините. 여러분, Но еще важнее, когда вы на местах действия это применяете. 가정생활에서 복음이 적용이 돼야 돼요. Вы в своей вот, семейной жизни должны применять вот эту благую весть. 여러분 사회생활에서 복음이 적용이 В 돼요. общественной жизни вы должны применять вот благую весть. 그러면요 어떤 문제도 문제가 안 됩니다. Тогда какая бы проблема ни была, она не будет проблемой. 어떤 문제도 기회가 돼요. Тогда любая проблема станет 응답의 шансом. 기회가 돼요. Тогда она станет шансом получения ответов. 축복의 기회가 됩니다. Это станет возможность получения благословения. 같은 얘기겠습니다만은 성령의 인도를 잘 받으셔야 됩니다. И может быть одинаковые слова, обязательно нужно хорошо получить, водитесь за Духом Святым. 성령 인도가 얼마나 중요한지 모릅니다. Настолько важно водитесь за Духом Святым. 올바른 말씀입니다. Правильное слово. 올바른 말씀은 바로 복음 중심이에요. Правильное слово это то, которое основано на благой вести. Аминь. 복음 중심으로 이제 성경을 보셔야 됩니다. Вы должны смотреть Библию, основываясь на благой вести. 올바른 기도는 여호와를 바라보는 것입니다. Правильно молиться это когда мы смотрим на Господа. 여호와를 앙망하는 것입니다. Когда мы надеемся на Господа. 여러분 자꾸만 사람 쳐다보면요 낙심됩니다. Если мы постоянно будем смотреть на людей, мы придем, значит, к отчаянию. 여러분 집에서요 자꾸만 남편만 바라보니 힘 빠진다니까. Если вы постоянно в доме будете смотреть на мужа, то вы потеряете все силы. 여러분이 부모만 바라보면요 이게 А 낙심된다. если вы будете смотреть только на родителей, то обязательно придете к отчаянию. 여러분 24시간 여호와를 바라보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы 24 часа смотрели на Господа. Аминь. 올바른 전도가 뭐냐? Что такое правильное проповедование? 전도의 스케줄을 가지는 것입니다. Это когда мы готовим план проповедования. 여러분 항상 이제 전도할 나름대로의 준비를 하셔야 됩니다. Нам нужно каждый раз, всегда, вернее, готовиться вот, по-своему к тому, чтобы проповедовать. 어떻게 하면 내가 전도할까? Каким образом мне проповедовать? 어떻게 하면 친구에게 전할까? Как мне своему другу проповедовать? 어떻게 하면 내 옆에 있는 사람에게 복음을 전할까? Как моему ближнему проповедовать? 이런 생각만 가지면 돼요. Вот такие мысли нужно иметь. 사람들이 이 생각을 안 하거든요. Люди об этом не думают. 두 번째로요, 평상시입니다. Второе, в обычное время, 혼자 있을 때입니다. когда одни находитесь. 여러분 혼자 있을 때 얼마나 중요한지 모릅니다. Вы не знаете, насколько важно то время, когда вы находитесь одни. 평상시에 혼자 있을 때에 정식기도가 되어야 됩니다. У вас должно получаться молитва в определенное время, тогда, когда вы находитесь одни. 여러분 나름대로의 성령 충만을 유지할 수 있는 개인적인 비밀을 가지고 있어요. Вы должны иметь свою личную тайну, чтобы постоянно поддерживать преисполнение Духом Святым. 여러분 나름대로
성령 충만 받는 비밀을 가져야 돼요. Вы должны каждый иметь тайну при исполнении Святого Духа, свою тайну. 이 비밀이 없으면요, 참 혼자 있는 그 시간이 아주 지루하지요. Если вы, значит, не будете иметь вот эту тайну, то вот это время, когда вы один находитесь, покажется очень длинным. 그러면 평상시 여러분이 기도할 기도 내용입니다. И у вас должно быть содержание, что вы в обычное время вы о чем молитесь. 평상시 우리가 어떤 내용을 가지고 기도할 것인가? С каким содержанием молитвы вы должны молиться в обычное время? 여러분 신분 권세를 누리는 것입니다. Это вам нужно просто пожинать в статусе власти. 여러분 신분 권세, В статусе власти, 성령 충만, при исполнении Духом Святым, 예수 이름으로 사단 결박. связывание именем Иисуса с сатаной. 여러분 예수 이름으로 계속 여러 가문의 역사는 흑암을 꺾어야 돼요. Вам нужно постоянно именем Иисуса сокрушать силы тьмы мрака, которые действуют в вашем роду. 여러분 예수 이름으로 이제 천사가 도원되도록, Вы молитесь постоянно, чтобы Господь мобилизовал небесный войск ангелов, 흑암이 꺾이도록, чтобы сокрушили силы тьмы, 하나님의 나라가 임하도록. чтобы Царство Божье снизошло. 이 권세는 나세는 예수 이름으로만 우리 가문의 역사는 흑암을 꺾을지어다. Власть имущим именем Иисуса я сокрушаю все силы тьмы, которые действуют в моем роду. 우리 가정에 하나님의 нара가 임할지어다. Да притворится Царство Божие в нашей семье. 하늘의 군대가 도원될지어다. Да смобилизуется небесный войск ангелов сюда. 그게 비밀이라니까. Это тайна. 그 조금 여러분 해보세요. Немножко попробуйте это делать. 얼마나 중요한지 모릅니다. Настолько это важно. 두 번째로 기다림의 적용입니다. Второе это значит приспособление ожидания. 하나님의 사람들은요 기다릴 줄 알아야 됩니다. Божьи люди должны уметь ожидать. 하나님의 시간표가 있기 때문에. Потому что есть Божье расписание. 특히 청년 때는요 기다릴 때예요. Особенно молодые люди, молодого возраста это время, когда вы ожидаете. 여러분을 향한 하나님의 시간표가 있어요. Есть Божье расписание, которое ради вас приготовлено Богом. 그러면 이제 성경에 기다린 사람들입니다. В Библии те люди, которые ожидали. 여러분 아브라함이 몇 년 기다렸어요? Авраам сколько лет ждал? 아브라함이 25년 기다려가지고 이삭 낳았습니다. Он 25 лет ожидал и родил Исаака. 이삭은 20년 기다렸어요. Исаак 20 лет ждал. 20년 기다려가지고 결국에 이제 야곱 에서를 낳았거든요. И 20 лет он ожидал, и потом родил, в конце концов, Иакова и Исава. 야곱은 21년을 기다렸습니다. Иаков 21 год ждал. 요셉은 13년 만에 애굽의 총리가 된 거예요. Иосиф через 13 лет стал премьер-министром Египта. 여러분 다윗은요 30년 기다려가지고 왕이 된 겁니다. Давид 30 лет ожидал, потом стал царем. 여러분 기다릴 줄 알아야 됩니다. Вам нужно уметь ожидать. 어떻게 기다립니까? Как нужно ожидать? 일을 가고 기다립니까? Что теперь вот это, скрипя зубами ожидать? 꼭 참으면서 기도합니까? Что так 기다립니까? терпя просто через силу ожидать? 그렇게 기다리면 안 됩니다. Не так вы должны ожидать. 여러분 모든 문제와 환경, 배경을 발판으로 삼으셔야 돼요. Вы все проблемы, значит, все обстоятельства и все трудности вы должны сделать своим основанием. 우리에게는 문제가 있습니다. У нас есть проблемы. 여러분 가정에 배경이 있습니다. Есть обстоятельства ваши семейные. 우리에게는 수많은 상처가 있습니다. Есть различные, очень много душевных ран. 여기에 빠지면 안 됩니다. Вы не должны в это впадать. 절대로 여기에 빠지면 안 돼요. Вы ни в коем случае не должны в это впадать. 여러분의 가정이 어떻든 여러분 가정 환경에 빠지면 안 됩니다. Какие бы обстоятельства вашей семьи ни были, вы не должны впадать в эти обстоятельства. 절대로 문제에 빠지면 안 돼요. Вы ни в коем случае не должны впадать в проблемы. 그걸 발판으로 삼으셔야 돼요. Вы это должны сделать основанием. 그걸 메시지로 삼으셔야 돼요. Вот это должны сделать посланием своим. 여러분이 가난한 집에 태어났다. Допустим, вы родились в бедной семье. 우리 집안에 영적인 문제가 많다. В нашей семье, в нашем роду очень много 그게 духовных 다 проблем. 메시지입니다. Это все посланием станет для вас. 어제도 말씀을 Вчера 드렸습니다만은 я говорил об этом. 우리가 이제 그 결혼을 했어요. Вот мы, допустим, женились. 우리 집안에도 영적인 그 배경을 가지고 있는 집안이에요. Извините, я вот женился, и в нашем роду тоже было очень много духовных таких, значит, обстоятельств. 저희 형제는 7남매입니다. У нас 7 братьев и сестер. 7남매 중에 제가 제일 먼저 예수를 믿었어요. И из 7 братьев и сестер я первый уверовал в Иисуса. 다 불신 집안이었습니다. Все неверующие были. 우리 집안에도 우리 이제 그 아내가 이제 저를 만나서 결혼을 했죠. И в моем роду тоже, вот я встретился со своей женой, мы женились. 저희 집사람이 이 땅에 태어나기 전에 아들 셋이 7, 8살 때 죽어나갔습니다. Вот у моей жены, значит, прежде, значит, чем она родилась, 6 детей умерло, там, дочерей и сыновей. 뒤늦게 제가 알았죠. 뒤늦게 알았죠.
Но это потом узнала она. 여러분 생각해보세요. 7, 8살 돼가지고 아이가 죽어서 이게 막 이게 나간 거예요. Извините, оказывается, в 7-8 лет умирали вот дети. 그것도 한 사람도 아니고 3사람이. И не один, а 3 человека умерло, трое братьев. 그래서 이제 우리 집사람이 태어난 겁니다. И потом родилась моя жена. 이제 어렸을 때 계속 귀 막고 살았대요. И вот она с детства постоянно ухо закрывала, где жила. 너무너무 이제 놀라니까. Почему? Потому что слишком такое страшно было. 계속 그냥 병원을 들락날락거리며 사는 거예요. То есть постоянно она ходила в больницу жила. 그 이제 그 영적인 문제가 심각한 그런 배경이죠. Это семейные обстоятельства такие, что очень серьезные духовные проблемы были. 간신히 어렸을 때 교회를 간 거예요. И поэтому она, когда была еще маленькая, пошла в церковь. 그래서 이제 교회 가는 바람에 이제 살았죠. Ну и так как она пошла в церковь, она ожила. 그러다가 이제 이게 청년이 되고 이제 저를 만난 겁니다. И вот стала девушкой, а потом встретилась со мной. 그 이제 목사가 된 거예요. 사모가 된 거예요. И вот она стала женой пастора. 그러니 어떻게 했어요? Тогда как вы думаете? 얼마나 힘들었겠어요? Насколько ей было тяжело? 얼마나 눌렸겠어요? Насколько она под давлением находилась? 말도 못합니다. Даже словами не передать. 엄청 힘들었습니다. Очень тяжело ей было. 밤에 혼자 잠을 못 잡니다. Она по ночам сама спать не могла. 자다가 막 소스라쳐 놀라고 막 소리를 지르는 И 거예요. вот спит, а потом просыпается, соскакивает и начинает кричать. 그러다 우리가 이 복음을 만난 거예요. И вот таким образом мы встретились с благовестием. 그 복음으로 답을 얻은 거예요. И в благовестии нашли ответ. 여러분, 우리가 만약에 복음을 알지 못했다면 어떻게 됐겠어요? Представьте себе, что если бы мы не знали с вами, не познали благовестие. 그러니까 이제 이 복음이 너무너무 귀한 거예요. И поэтому благовестие очень ценное. 복음으로 답을 얻었기 때문에. Потому что мы в благовестии нашли ответ. 복음으로 치유됐기 때문에. Потому что мы в благовестии получили исцеление. 그러니까 이제 그런 사람들이 이제 보여지는 거예요. Тогда вот таким людям нужно просто об этом рассказывать. 그런 사람들을 살릴 수 있는 그런 이제 사역자가 된 거예요. Вот мы теперь стали такими работниками, которые можем оживлять таких людей. 그게 다 발판이 된 겁니다. И поэтому все теперь это стало основанием. 그게 발판이 돼가지고 이제 이 언약 딱 붙잡은 겁니다. И теперь это стало основанием, теперь мы крепко взялись за этот завет. 저도 이제 집안에서 제가 혼자 예수를 믿었죠. И я тоже вот в своем роду один уверовал. 저희 부모님도 예수 믿고 Родители уверовали, тоже попали в Царство Небесное. 또 저희 형제들도 예수를 И 믿었어요. мои братья тоже уверовали. 저희 큰 형님은요 얼마나 잘 믿는지 모릅니다. Мой старший брат, ну, очень хорошо верит. 서울에서 안수 집사입니다. И в Сеуле он рукоположен диакон. 거의 70 됐는데 새벽기도 한 번도 안 빠집니다. 70 лет ему он ни разу не пропустил утренней молитвы. 얼마나 전도를 하는지 모릅니다. Настолько он много проповедует. 교회에서 매일 주일마다 찬양 봉사 안 빠집니다. В церкви он ни разу... 찬양 봉사 이게 он ни разу, он, значит, не пропускает, значит, он восхваляет еще. 한 번도 안 빠져요. Ни разу не пропускает. 그 기회 있을 때마다 학교에 가서 초등학교에 가서 막 또 전도를 합니다. И как только у него есть возможность, он идет в начальную школу и проповедует. 여러분 한 사람이 예수 믿음으로 인해서 가정이 살잖아요. Ведь через то, что один человек уверовал в роду Иисуса Христа, вся семья живая. 여러분 가정 배경이 어떻든 문제 없습니다. Какие бы обстоятельства вашей семьи не были, это не имеет никакого значения. 가난도 문제가 되지 않습니다. И нищета не является проблемой. 여러분 배경이 어떻든 그건 다 발판이에요. Какие бы обстоятельства вашей жизни не были, это все является основанием для вас. 그러므로 여러분은 여러분 가정 문제 환경에 빠지면 안 됩니다. И поэтому вы не должны впадать, значит, в ваши проблемы, ваши семейные проблемы и в обстоятельства вашей семьи. 이걸 다 메시지로 받으셔야 됩니다. Вот это вы все должны понимать как послание от Бога. 그러면 삽니다. Тогда вы будете жить. 그러면 다 기회가 됩니다. Тогда все станет возможностью. 이 성경에 나오는 7명의 렘넌트입니다. Это 7 ремнантов, о которых говорится в Библии. 7명의 렘넌트들은 다 기다린 사람들입니다. Все ремнанты, которые описаны в Библии, они все умели ожидать. 그냥 기다린 게 아닙니다. Не просто ожидали. 언약 짜고 기다린 거예요. Они ожидали держать за завет. 언약 짜고 기다린 거예요. Они ожидали держать за завет. 기다리면서 기도하면서 기다린 거예요. Они молясь ожидали. 모든 문제와 사건을 이제 기회로 삼은 거예요. И все проблемы, значит, и все происшествия они сделали возможностью, шансом. 바로 안 될 수가 있습니다. Но может сразу не получиться. 여러분이 교회 나와서 막 기도하는데도 여러분 집안이 잘 안 변할 수도 있습니다. И может быть вы в церковь вышли, ходите в церковь и молитесь, но может быть ваш род хорошо не меняется. 하나님의 시간표가 있기 때문에 기다리셔야 돼요. Но так как есть Божье расписание, поэтому нужно уметь ожидать. 그냥 기다리지 말고 그냥 다 붙잡고 이제 기도하면서 И не 기다리면요. просто так ожидать, но крепко держать за завет, молясь нужно ожидать. 반드시 되어집니다. Обязательно получится. Аминь. 결론입니다. Заключение. 여러분의 진정으로 적용이 되어지면 어떤 일이 벌어지는가? Что произойдет, если это действительно найдет применение в вашей жизни? 진정으로 여러분에게 감사가 나와요. Действительно
у вас выйдет истина. 여러분의 마음속에서 우러나오는 감사. Тогда будет благодарность выходить из сердца. 이게 이제 마음속에서 우러나오는 감사. Благодарность, которая выходит из сердца. 이게 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라 그랬거든요. Не заботьтесь ни о чем, но всегда молите прошение, открывайте свои желания перед Богом. 모든 것이 이제 기회로 보입니다. Теперь все будет видеться как шанс, возможность. 계속해서 증거가 와요. Постоянно будут приходить свидетельства. 증거가 오게 돼 있습니다. Свидетельства обязательно будут. 여러분 응답 받으면요 여유가 생겨요. Если вы получите ответ, у вас появится свобода. 여러분 응답 받으면 여유가 생긴다니까. Если вы получите ответ, у вас появится свобода. 저는 올해 이런 일이 있었어요. Возможно, то есть такая сила появится. У меня было такое. 저희들이 이제 그 새 집을 이렇게 이제 분양을 받았는데 그 이제 이렇게 갈 수 있는 그런 형편이 안 됐어요. Вот мы просто получили возможность поехать, ну как сказать, вернее, был шанс поехать в другой, значит, дом, но обстоятельства были такие, что не могли поехать. 왜 그러냐면 이제 예배당도 새로 짓고 했기 때문에 경제적 여유가 없었어요. То есть это значит новое здание, да, и ну, нужно было новое здание церкви там, и так далее, у нас материальных возможностей не было. 근데 이제 분양을 받아놨기 때문에 또 안 갈 수도 없었어요. Но так как уже было вот решение, поэтому не могли не поехать. 돈이 없어. Денег нет. 그래서 어느 날 제가 이제 생각을 했어요. В какой-то день я подумал, 내가 하나님 자녀 아니냐? ведь я же чадо Божие, 내가 하나님 종 아니냐? ведь я Божий раб, 전도자 아니냐? ведь я проповедующий. 불신자도 새 집 가는데 왜 내가 못 가느냐? Ведь и неверующие могут идти в новый дом, почему я не могу поехать? 하나님 가게 하실 거 아니냐? Ведь Господь сделал так, чтобы я мог поехать. 딱 믿음이 생기더라고. Такая вера появилась. 아 불신자도 가는데 내가 왜 못 가? Ведь и неверующие могут пойти, а почему я не могу? 불신자도 새 집 사는 데가 왜 내가 못 И 가? неверующие могут в новый дом заехать, почему я не могу поехать? 배짱이 생기더라니까. И мне такое вот чувство такое появилось. 기도하면서 이렇게 이제 기다렸어요. Я стал молясь и ожидать. 하나님이 가게 하셨어요. И Бог так сделал, что мы смогли поехать туда. 그래서 새 집 산다니까 지금. И теперь мы в новом доме живем. 새 아파트에 산다니까. В новом, значит, новой квартире живем. 여러분 진짜 응답 받으면요 여유가 생깁니다. Если действительно получишь ответ, то появляется не свобода, а как вот сказать, сила такая появляется. 복음은요 맛을 봐야 됩니다. Благой вести нужно вкусить благую весть. 여러분 응답 받으면요 멋있는 사람이 됩니다. Если вы будете получать ответ, вы станете блестящими людьми. 여러분 예수가 그리스도라고 하는 결론이 나옵니다. Тогда у вас действительно будет такой вывод: Иисус есть Христос. 여러분은 증인이요. Вы свидетели. 여러분 한 시대 증인입니다. Вы свидетели в этой эпохе. 여러분 우리 반석교회 청년들 보니까 다 미인이네. Я смотрю, молодежь церкви сказала, все красивые такие. 교회 생활에 성공하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели успех в жизни в церкви. 여러분 요셉처럼 사회생활에 성공하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, как Иосиф, были успешны в жизни в обществе. 여러분 사명과 이제 적용 이 부분을 여러분이 꼭 마음에 담으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обязательно положили в сердце свое призвание и применение. 승리하는 우리 청년 되시기를 주 예수 이름으로 Я 축원합니다. именем Господа благословляю, чтобы вы стали побеждающими молодыми людьми. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님 아버지 은혜를 감사합니다. Господь Отец, мы благодарим Тебя за благодать Твою. 저희들로 먼저 교회 생활에 승리하게 하시고 Господь, благослови, чтобы мы побеждали в жизни в церкви. 요셉처럼 사회생활에 성공하게 하시고 Благослови, чтобы мы были успешны, Господь, в общественной жизни, как Иосиф. 우리의 삶이 사명의 삶이 될 수 있도록 역사해 주시옵소서. Ты действуй таким образом, чтобы, Господь, наша жизнь стала жизнью исполнения призвания. 예수 그리스도 이름으로 Во имя 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 축도할까요?